Валерий Брюсов. Родной язык. Мой верный друг, мой враг коварный, мой царь, мой раб, родной язык. Мои стихи, как дым алтарный, как вызов яростный, мой крик. Ты дал мечте безумной крылья, мечту ты путами обвил, меня спасал в часы бессилья и сокрушал избытком сил. Как часто в тайне звуков странных и в потаенном смысле слов я обретал напев нежданных, овладевавших мной стихов. Но часто радостью измучен или тихой упоен тоской, я тщетно ждал, чтоб был созвучен с душой дрожащей отзвук твой. Ты ждешь, подобен великану, я пред тобой склонен лицом, и все ж бороться не устану я, как Израиль, с божеством. Нет грани моему упорству, ты в вечности, я в кратких днях, но все ж, как магу, мне покорствуй, или обрати безумца в прах. Твои богатства по наследству я дерзкий требую себе. Призыв бросаю, ты ответствуй. Иду, ты будь готов к борьбе. Но побежден или победитель, равно паду я пред тобой. Ты мститель мой, ты мой спаситель, твой мир навек моя обитель, твой голос небо.